Это действительно такие знаковые соревнования, потому что они имеют статус Кубка Украины. Но они не, ну, не потому знаковые, что это чемпионат, а потому что люди соскучились за ивентом, за, за, за эмоциями, за, за тем, что это первое соревнование в этом году. Они более тысячи участников насчитывают. Нам, как организаторам, было сложно распределить в рамках ковидных вот этих правил, как мы делили там до обеда одни там классы участвуют, после обеда другие эмоции зашкаливают. Видно, ну я тоже как бы и в лодке сижу, и по берегу хожу, смотрю, как экипажи готовы. Вижу, что сборная, сборная команда и плюс клубы, которые примут участие на чемпионате Европы, ну процентов на 80 уже укомплектовались и готовы как бы к стартам. В рамках подготовки, вот вы видите, я сейчас сам нахожусь в клубной форме. Только что сейчас идет чемпионат Кубок Украины по гребленному как дракон. Я Принимал участие, потому что собираюсь гоняться и на Европе. Все люди проверяют свои силы на наших национальных чемпионатах, поэтому все готовятся. Комплектование сборной будет до самого последнего момента. То есть мы сейчас прошли только зимнюю подготовку, зимние отборы. Это общая физическая подготовка это тренажеры, это беговые нагрузки. И сейчас, как только открылся сезон, вот только сейчас начинается подготовка на воде. Завтра, послезавтра мы делаем такие блоковые сборы, на которых сборная команда будет оставаться, комплектовать экипажи, пробовать себя на тех или иных отрезках, для того, чтобы мы понимать и могли формировать сборную команду. Год был действительно непростым. Он был тяжелым не только тем, что в нашей стране были траблы, и как во всем мире с коронавирусом, но до последнего дня, до последнего там, месяца все время шли разговоры. Будет чемпионат Европы? Не будет. А вот давайте еще подождем, а вот давайте проголосуем. А давайте еще спросим у Украины, может ли она это сделать. В итоге в апреле месяце было принято окончательное решение, что чемпионат Европы состоится. Сколько стран будет, сколько участников, мы пока не понимаем, потому что в связи с тем, что многие страны сейчас вакцинируются, мы не понимаем до конца, сколько их приедет. Но есть подтверждение там, от 18 стран, и мы готовимся принимать чемпионат Европы, который состоится 15, с 15 по 22 августа в городе Киеве.